отечества гордое звание. В нем слышится отзвук далеких веков, когда с верой в Бога под вражье проклятие герои отчизны громили врагов. От вражеских полчищ собой закрывали и жизнь отдавали за родину мать. И Русь православную нашу спасали, на бой поднимая великую рать. Столетия проходят, но связь поколений хранится любовью к отчизне в веках. И радостные подвиги всех поколений всегда будут жить в благодарных сердцах.